Всем привет, ребят, вы на канале Dipper and Stan. И с вами Dipper and Stan, и мы сегодня в лагере Костер. Не, ну самое главное, что этот лагерь заброшен. Пока что. Ну да, пока сейчас неизвестно. Мы думаем, что в следующем или через год он уже будет не заброшен, а оборудован под детский спортивный лагерь. Наблюдается столовая у нас под глазами, и идем мы именно в нее. Ой, посмотри, сральник. Чувак, иди сюда. Иди сюда. Ты что, такой никогда не видел? Бурлит, чувак. Слушай, это колодец, ты в курсе? Бурлит. Тут реально что-то бурлит. Там ничего не бурлит. Иди сюда посмотри сам, там рыба что ли? Или кто-то? Там рыба походу. Это снег. Это не снег. Пошли, мы идем в столовку. На самом деле, если как-то подольше здесь побыть, немного кажется, что это все Чернобыль. Ага. Просто он пересмотрел фильм, не обратите внимания. Дурак, Все, КС-ки. туалет сожгли. Дерево, наверное, туалет упал, он провалился. А, вот это вот здание было не таким косым. Конечно. Кстати, это пункт раздачи. Ну и как он там называется? Тут как бы есть такое, прямо вот из столовой есть такое окно. Окно около стены находится. Я понял. Так и есть. Кстати, слышь, дрова. давай лучше посмотрим, пойдем, что с задней части. Вот здесь вот у нас находятся холодильники. И здесь, как видно, все разбомблено. Черт. Кнопочки. Нет, нет кнопочек. Здесь, по-моему, стало еще хуже. Конечно, хуже. Ой, кстати, покажи свой игру. Подвал спасения, как ты его тогда назвал. Нет, бункер. Я его назвал бункер. Если зайти, на самом деле кажется, что это какой-то бункер. Жутко внутри, правда, люди? Точно подвал. Но вот если посмотреть на заднюю часть, тогда складывается впечатление уже точно, что это заброшенный лагерь. Потому что если бы он был не заброшенный, эту часть бы уже давно восстановили бы. Вот здесь все уже давно разбито, разброшено. На самом деле, это не сразу можно понять, что это холодильник. Мы Просто... с тобой сразу поняли. Странно. Ну да, поняли. Просто такое впечатление, просто какой-то ящик, коробка такая сейчас как будто... Ну просто таких сейчас нет холодильников. Просто тут был летний лагерь, поэтому тут такое... Здесь я помню, где-то валялась шахматная доска. Вон там. Смотри. Мне уже не пойду, здесь все равно ничего не видно. Блин, ну такая вот осень получилась. Снег валит, а все еще зеленое. Сейчас мы идем сюда, здесь, потому что все как бы сгорело. Друг, блин. Пойдем статую покажем. Так, идем к той самой статуе. Здесь еще вот есть еще один выход. Не выход, а для заезда в машину грузовых всяких продуктов. Ну, да, в принципе, если здесь, конечно, выход рядом со столовкой, то, конечно, да. Вот здесь вот какая-то такая статуя была, типа приветствие. Точнее, тут 3 статуи. Нет, это одна общая статуя. Как видим мы, вот это вот нижняя часть тела 2 людей. Видимо, здесь одна статуя мальчик, другая девочка. Да, ну и они это знаем мы. как бы Потому что тут как бы остатки валяются. Вон. приветствуют народ. И вот здесь еще еще что-то лежит. Вот как это можно назвать? стол. Стол, на самом деле. Ну и это. Ну и сейчас мы двигаемся к столовке, к самой. Ну и палочки. И если получится, мы зайдем внутрь. Хотя, скорее всего, все закрыли на зиму. Придется только через окно залезать. Ну залезем, что такого? Ребят, мы только столовку сегодня будем обозревать. Если хотите, ставьте лайки, и мы будем обозревать весь лагерь. Пройдемся по всему лагерю, покажем все здания и что тут есть. И зайдем во все здания, во все. Ставьте лайки, если будет хотя бы 5 лайков, зайдем во все здания. И осмотрим детально весь лагерь. Вот здесь огромные муравейники есть. Вон на заднем фоне. Вот маленький и еще больше. А вон еще один такой же маленький. Ну да, вон еще один. Правда, они сейчас уже засыпаны снегом. И вот, как мы и думали, дверь закрыта. И с приходом зимы, кстати, вот эта фигня упала. Потому что ее тут не было. Даже ручки нету. Специально оторвали, походу. Попробуй-ка открыть. Все, ладно, ни хрена. Не пытайся. Иди сюда. Что за фигня? Ты оторвал эту фигню. Почти.
Вот больше так не делай, лучше просто посмотри. Не надо. Да слушай, пошли в другую дверь попробуем войти. Тут ты дурак. Зачем ты это делаешь? Зайти хочу. Ладно, хорошо. Вот это, скорее всего, будка охранника. И, кстати, там была виселица. На самом деле, летом, когда мы смотрели сюда, здесь была виселица внутри этого здания. Но сейчас вот это место, через которое можно было посмотреть, закрыто. Ну, так что... И стула нет, который тут был летом. Ну да. Надо будет купить молоко. А сейчас мы подходим к другой двери. Здесь их две, вот с той стороны и с этой. Вот здесь был зал, вход в зал. Да, как мы видим, замок висит. Но хотя летом сюда можно было зайти. Там тоже закрыто, там та дверь подперта столом. Сейчас мы подходим к стене пожарной безопасности. Не стене, а стенду. Ну, стенд пожарной безопасности. Здесь по плану должен быть песок, там, например, значит, огнетушитель. Кстати, внутри лагеря совершенно как бы почти новые огнетушители валялись. Все использованные. Да, все использованные. И полуобгоревшие. Как будто их кто-то пытался поджечь и посмотреть, что будет. Ну, вот мы как видим, 1975 здесь написано. В смысле, наверное, лагерь был основан в 75 году. Но закрыт он был в 90-х, мы насколько знаем. Ну, у нас есть еще один путь входа в лагерь. Можно зайти через то самое разгромленное место. И окно. Там окно, кстати, есть. Когда мы сюда заходили, если Диппер обратил на это внимание, ты можешь залезть. Ну Так. да. Если у нас получится залезть, посмотрим, что внутри, ребят. Главное, чтобы получилось вылезти. Залезть получится. Да, вот оно, Диппер, из камер есть. окно. Диппер, хорошо. Ух ты, господи. Внутри, кстати, почти снега нет. И там темно. Вон видно ту самую дверь. И здесь темновато. Или как? Полезли. Таинственным образом через то самое окно мы оказались внутри. Таинственным образом мы оказались в столовке. Все в снегу. Ты дурак. Ты что, дурак, что ли? Аккуратно. Вот здесь стоит стол. Хотя все равно ничего не видно. И там вот что-то светится. А, это отверстие в той двери. А, ну вот здесь хотя бы выход есть. Аккуратней. Ты говорил, здесь тарелки есть. Где они? Слышно. Ходят слухи, что здесь создано какое-то сообщество тайное. И, кстати, вот его знак. Похоже. 100 пудов. Кстати, похоже на ГФ. Робби, Венди, Форд, Пасифика, Диппер. ГФ 100 пудов. Пересмотрели ГФ. Аккуратно ходи. Здесь, кстати, стояла куча столов. И та дверь была подперта столом. Но сейчас она не подперта столом. Так что, возможно, ее получится открыть. Мы набрали дров и скоро будем делать попкорн. Увидите это в следующем видео. А теперь мы аккуратненько выходим. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока. Это был обзор по лагерю Костер. Точнее, по его столовой. Всем пока.